Всем привет! Сегодня хочу рассказать и показать, как можно избавиться от скрипа ограничителей дверей. Ранее я уже использовал данную смазку, о которой пойдет речь в нашем сегодняшнем видео. Это силикот от ВМП Авто. Артикул для заказа 2301, цена 167 рублей. Данной процедуры хватило на 11 месяцев. В принципе, результатом остался доволен в прошлый раз. Приступим. Смазывать будем сразу все 4 двери. По факту скрипят только 2. Думаю, нам хватит смазки. До этого использовал этот тюбик, чтобы смазать ограничители дверей и промазать зимой после мойки все уплотнительные резинки дверей. Кстати, двери очень хорошо открывались после мойки. Начинаем с того, что мы сейчас очищаем от грязи и от старого слоя смазки, которая осталась. Берем салфеточки. Мы уже тут в салоне немножко протерли, у нас салфеточки грязные уже. Мы очищаем. Как видим, отходит хорошо. Смазка не твердеет. Вот старый слой смазки. Грязь, в принципе. Но грязь, мне кажется, она будет налипать на все виды смазок. Не на мыло, как некоторые мылом смазывают. Мне кажется, и на мыло тоже. Такс. Очистили поверхность. Вот наша смазочка, силикот. Пишут: универсальная силиконовая смазка с фторопластом. Температура минус 50 до плюс 230. Так, теперь далее мы наносим на все доступные места силиконовую смазку. Так она наносится. Снизу, кстати, хорошо мажется, не отваливается. Пальцем подмажем. Да, конечно.